Это актуально, почему это сейчас важно. Во-первых, мы, я думаю, что большинство здесь собравшихся, видят кризис в демократии. Например, украинский вариант политической демократии, мы знаем, как покупаются выборы, как они делаются, говорят, как пройти, но прекрасно совершенно как это делается. И проблема партийской демократии ⁇ это не только проблема Украины, да? это проблема глобальная. Большинство экспертов, философов говорит о том, об исчерпанности этой модели. О том, что надо искать другие модели, называется посвященные там авторитаризм, живая демократия и, и, так далее. Но в действительности это не альтернатива. Как ответ цивилизационный, религиозный и политический, российская демократия, скажем, дает исламское государство. Справедливое общество, в своем роде, это гражданское общество, закрытое вооружение. в своем роде, не в, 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 в понятии классика оперы или других. Речь идет действительно о том, что есть вооруженные группы, которые вза вза взаимодействуют, взаимодействием, есть некая меня, визия, вот так, есть некая визия справедливости, устройства и так далее. Ведь это тоже ответ, да? Но мы не хотим жить в исламском государстве здесь, в Украине. Да? И не сможем. А, с другой стороны, мы видим, как а, появляются новые форматы, новые, а, скажем так, новые виды деятельности, которые и а, организации, которые не совсем вписываются и в экономический тренд, который сейчас доминирует. То есть это не туристические отношения, это не получение прибыли, и мы видим, что есть потребность в некой гармонизации или экономическом плюрализме, не только политическом, с разных моделей, но и в экономике. Плюрализм является одним из главных сейчас дающихся трендов. Если раньше мы много говорили о неком Вашингтонском консенсусе, потом Пекинском консенсусе, да, то сейчас появился такой, например, как Бомбейский консенсус взяли индийскую модель взаимоотношений и взаимодействия разных форм хозяйствования даже на одной территории. И структуры, где есть координация, взаимодействие, достижение некого соглашения между то модели. На одной территории может существовать община, кооператив, корпорация, и коммуна. Взаимодействие между ними также есть предмет договора. Кроме того, сейчас мы видим то, что называется... Кризис традиционного права. Если раньше предполагали, что в одном государстве может быть только одна юрисдикция, национальное право, там, штаты, там, областное, например, там, автономия и так далее, то сейчас мы видим, что в рамках одного государства могут быть две совершенно разные правовые модели. Например, это э, транзитная территория, когда на одной территории может действовать право, скажем, Лондон, и там экономические споры будут посвящены там а не в судах страны, где находится эта территория. Как взаимодействует юрисдикция одной, одна юрисдикция другой юрисдикции. Как э, само право реагирует на подобные э, эксцессы? Пока это нас понимают как некие э, артефакты, как недоразумение. Большинство юристов, философов права не могут ответить на этот вызов. На наш взгляд, почему мы подошли к... Идея синархии, взгляд именно синархия способна отвечать через два принципа. Принцип нажимности, множество, и принцип недоминации. Один, а недоминация за собой приводит необходимость договора, правил игры и взаимодействия. Поэтому, если раньше мы говорили, что э, противоречия э, могут существовать только в виде конкуренции, то сейчас мы говорим о том, что противоречия должны существовать как осмысленное сотрудничество. Мы говорим о том, что возможно система, при которой могут уживаться разные юрисдикции. Мы говорим о том, что возможен консенсус, при котором могут существовать разные модели экономического и, и разные модели хозяйства. Мы говорим о том, что именно такой мир может возникнуть, прорасти именно в Украине. Почему в Украине? Она а снижалка? Мы территория, где возможно эксперимент. Мы территория, которая находится на буфере, фронтире. То есть здесь я согласен, здесь можно дискутировать <связать> о фронтире и о буфере, это разные вещи по большому счету. Но именно здесь возможен эксперимент. Именно здесь возможно появление нового, которое прорастет. И поэтому для нас синархия и лад, о том, о чем говорит Тарас, это не вопрос именно о территории Украины. Да? Много подобных идей, много э, сторонников синархии есть в других, в других территориях. И также похожие идеи выдвигаются. Но в Украине это возможно. И э, заканчивая, хотел бы отметить, что э, мы понимаем, что для того, чтобы ЛАД э, реализовался, это вопрос не переворота. Это не, вопро не вопрос прихода власти при помощи партии, хотя партии мы тоже не исключаем. И говорил о том, что ладу нужно защищаться. Мы предполагаем, я бы написал, о неких партиях в ординах, партиях-коалициях, которые, возможно, будут проявлением этого движения, в том числе и в Украине. Мы говорили о том, что есть концепция ответственного гражданства. И это может быть как один из элементов, который будет способствовать проявлению ЛАДа, проявлению синархии, и, и, и что может подтолкнуть к новым новому договору на основании принципов множества и не И последнее, если мы говорим о будущем, то мономодельный мир, как бы красиво он не назывался, демократия, представительная демократия, живая демократия, сетевая демократия, это одна модель. Синафия предполагает существование и авторитаризма если мы с ним согласны, часть спинота, которая объединяется вокруг этой идеи. И демократия в классическом понимании буржуазу, и коммуна, и другие вещи в рамках синархии невозможны. В рамках одномодельной системы они обречены на войну всех против всех. То есть не, неминуемо любая попытка натянуть одну модель на всех, приведет сопротивление, будет пониматься как несправедливое, как э, акт волюнтаризма. А мы же стремимся к миру справедливости, миру, где есть гармония. А гармония, на мой взгляд, сейчас просто профессиональная. Спасибо.